Всем привет, всем доброе утро. На часах начало 9. На улице сегодня пасмурно и видно, что холодно. На градуснике -1. Такое впечатление, что пойдет или снег, или дождь. Может еще все рассеется. И такое может быть, может и солнышко выйдет. Ночь в городе, слава богу, и сегодня прошла спокойно. Бахи, конечно, слышны. И вечером было слышно, и вот уже утром слышала, выходила на балкон. Но очень отдаленно. В самом городе все стабильно и все нормально. Птичек сейчас нет, они уже прилетали раньше, поели. Сейчас пока не видно. Дятлы 2 прилетают на сало, прилетают по нескольку раз на день. Так интересно за ними наблюдать, как они долбят это сало своими большими клювами. И как это слышно даже через закрытые окна. С какой силой они это делают. Очень интересно. В общем, теперь у меня, друзья, воробьи, синицы и дятлы. В сегодняшнее видео хочу добавить повтор рецепта приготовления домашней лапши из жидкого теста. Этот рецепт очень интересный, необычный. Готовится лапша совершенно не так, как мы привыкли. Ничего не нужно замешивать, вымешивать. В общем, кому интересно, можете посмотреть дальше. Поставила сейчас печь хлебушек, тесто для которого делала вечером. Сейчас испечется, покормлю Андрея, маму. И сегодня кушать, готовить не нужно, все есть. Наверное, проедем в пару магазинов. Андрею нужно посмотреть кроссовки. Он все говорит потом, а потом раз и нечего обуть. Как-то быстро со строя вышли все его старые кроссовки. Посмотрел, уже надо на выход. Поэтому надо проехать, посмотреть, какие хоть цены. Сын недавно покупал, по-моему, в Триумфе. Но он покупал себе за 1300. Ну, Андрей говорит, это дорого для него. Я ему говорю, а что сейчас дешево? Сейчас все дорого. В общем, надо поехать посмотреть и заставить его приобрести какие-то кроссовки. А вот этот друг, даже двое, по нескольку раз на день прилетают и долбят сало. Какое сало выдержит? Они так долбят. Сидишь в комнате, и через закрытые окна слышен вот этот вот стук. Как он долбит. С какой силой. Не знаю, слышно вам или не слышно. Представляете, какой там мощный клюв. Он сало все трусится. Еще пару раз и скинет его на землю. Ну, какие куски отгрызает. Это тот, который без красной шапочки. И с красной шапкой прилетает. Пожалуйста. Не так часто синички сидят на этом сале, как дятлы. Красавец. Ну что, и еще один друг, который болотного цвета. И этот тут как тут. В общем, сало, я так понимаю, мы привязываем для дятлов. А потом я думаю, вроде бы как был еще большой кусок сала, и нет его. Они его раздалбывают, оно раскачивается, хоть Андрей привязывает хорошо там проволокой. Потом оно падает вниз. Вот такие вот друзья у меня. Друзья, покажу вам сейчас, как можно сделать быстро домашнюю лапшу из жидкого теста. То есть не надо ничего вымешивать, замешивать, резать, сушить и тому подобное. Этот рецепт
можно взять на заметку, когда нужно что-то быстренько приготовить. Покажу вам на одну порцию. Естественно, можно делать больше. Разбила я одно яйцо, добавила щепотку соли и 15 мл воды. Венчиком сейчас все это тщательно размешаю. Добавляю сюда муку и замешиваю тесто тем же венчиком. Полученное тесто нужно хорошенько как бы взбить венчиком, чтобы не было никаких комочков. Тесто получается не густое, не жидкое, медленно стекающее с ложки. Не сказала, друзья, муки 6 столовых ложек. Тесто перекладываю в одноразовый кондитерский мешок. Теперь нужно отрезать кончик у мешка. Немножко, совсем чуть-чуть. Теперь смотрите, друзья, закипела вода в кастрюле. Добавила я соль и отрезала кончик в кондитерском мешке. Теперь буду выдавливать отсюда вот так вот понемножку. И вот вам получается лапша. Варить буду я ее за 2 раза, потому как, чтобы не слиплась, много я не буду ее сюда выдавливать. Вот в этом мешке 2 раза. Сейчас отварю одну часть, и потом еще. Варится очень быстро. Минуты 3 и будет готово. Вот, собственно, и все. Лапша готова. Ее нужно откинуть на дуршлаг, как обычно, промывать не нужно. Выложить в тарелку, добавить сливочное маслечко, что я и сделала. Посыпала чуть-чуть перцем. Подсолить, конечно же. Все, гарнир готов. Таким образом можно делать на 2 яйца, на 3 яйца, смотря сколько вам нужно. Вот этот рецепт примерно на 1-2 порции, смотря кто как кушает. Вот это из половины теста. Вторую половину я еще варю. Ну и попробуем. Получилась даже не лапша, а домашние спагетти. Можно даже так назвать. Смотрите, держат форму прекрасно. Отличные. Очень вкусные. И знаете, что хочу сказать? Вот такая вот лапша, она намного нежнее, чем которую делают с замесом теста. С замесом теста она такая жесткенькая получается. А это прям нежная такая. Ну, форму держит хорошо. Так что попробуйте. Рекомендую. Бусь. Бусь. Я не понимаю тебя. Это что? Что это такое, а? Вместо того, чтобы спать ложиться, будем играться. Кто вот это вот сделал на ящике, а? Кто обгрызал тут? Ты зачем грызла скотч? Бусь. Все по плану, да? Все по графику. Будем драться. А, коршун? Ох и коршун. Девочка моя. Ну что такое? Выспались целый день, да? Ой, не, боюсь. Сейчас так кинется на руку. Ах, и Буся вот это вот Буся. Что за Буся?
А это, друзья, все, что можно сказать о вкусе кокосовых вафель, которые я испекла вчера. На данный момент, на эту минуту, в городе все тихо, все, слава богу, спокойно. Сейчас загудела сирена, как всегда, но больше ничего вроде бы как не слышно. Все, всем до вечера.